Женский абьюз. Звучит он так, сравнение с другими. Мы эту тему поднимали как раз. Вот у нее муж смог, а ты нет. Да, вот у нас было видео под названием «Меняю мужа на соседа», по-моему, да? Как это разрушительно для самооценки мужчины, когда его сравнивают с другими. То есть по факту ты просто обрезаешь ему крылья и формируешь у него постоянные чувства «я никогда не буду достаточно хорошим». Ну, честно говоря, это прям напрямую влияет на самооценку. И мне кажется, когда тебя постоянно условно, я даже другого слова не могу найти, кроме как гнобят. То есть тебя постоянно гнобят, что ты не такой. Вот смотри, вот тот добился, там тебе уже там столько, а вот этому столько, он моложе тебя, а у него уже там завод свой по производству, там еще что-то. Никто же не удается в подробности, как и что получилось. Но и ты себя чувствуешь прям совсем... Мотив-то у человека может быть-то и неплохой такой вот. Я же хочу тебя стимулировать. Вот ты не понимаешь как. Вот ты посмотри, как Леша делает. Ты просто повторяй за ним. Просто повторяй. Вот смотри, какой он молодец. Вот себе на это заработал, на то, на то. Вот повторяй за ним, и все будет нормально. Но я, например, по себе скажу также, что для меня такие стимулы не работают. Также сравнение. Когда вот ты, конечно, молодец, но и уже дальше понимаешь вот это но, что кто-то есть лучше, чем ты. Я так делал с тобой? Нет. Не было точно. Слава богу, нет. А у меня очень мудрый муж, за что я ему очень благодарна. Ему и Богу. Мне кажется, что это, наверное, очень популярная тема. И это не считается за абьюз даже. То есть у нас она попала в тему абьюза, и я понимаю, что это так. Но это кажется настолько привычным и обыденным. Ощущение, что я прям миллион раз слышал, когда при мне жена мужу, я говорю не своей даже семье, а просто, да, вот, и прям постоянно упреки, что ай, вот ты вот такой, а вот он такой, ты посмотри на вот этого, какой он, а ты вот это не сделал. И это очень повсеместно встречается. И давай тогда с мужской точки зрения. Вот в мой адрес постоянно прилетает такое. Ну, например, возьмем даже вот конкретный пример. Сейчас очень модна криптовалюта. Да? Все торгуют на биржах. Ну, все торгуют, это все, условно все очень такое. Да? Вот. И по ощущениям кажется, что зашел в компьютер, покликал мышкой и заработал на дом, на машину и все остальное. Да, то есть вот и жена может сказать, что слушай, а что тебе стоит? Ну вот смотри, вот это так делать, почему ты нет? Почему ты не криптомиллионер? Да, почему ты не криптомиллионер? То есть мужчина себя вот так, вот. Но я, например, как человек в теме, я знаю, насколько это сложно, какие огромные риски, большие вложения должны быть, с маленьким только процентом вложенной суммы можно рисковать. А потом, как было 2 недели назад, биткоин был 120 тысяч долларов, потом стал 60 тысяч долларов. И тысячи людей потеряли там в кредиты, долги, квартиры, дома. Ужасно, сколько пострадали. То есть огромные риски. И из 100 человек, которые этим занимаются, только 5 человек зарабатывает, 95 отдают деньги этим 5. Это реальная статистика, если что. В прямом смысле 5% трейдеров, они зарабатывают, 95 они проигрывают всегда. Вот, и вот смотри, то есть я понимаю, что я прав, что я не хочу так рисковать, лучше я спокойненько выкопал ямку, за это мне заплатили условно и заработал. Ну, я так условно, да, там сделал сайт, сделал вот это, занимаюсь какой-то работой. Да, тоже очень много работаешь, очень много. Я просто сейчас о другом, да, что, например, я точно уверен, что я вот этим не хочу, но жена мне будет говорить, например, что смотри, вот я знаю, там миллионы заработал он, почему ты не это? А я знаю, что это нет. То есть как мне с этим бороться? Можно ли с этим бороться вообще? Ну, расскажи. Этот пример, но ты можешь взять любой другой. Я просто для примера, что ты улыбаешься. Я уже думаю, это случайно не камень мой корот? Нет, это просто я вспомнил. Мы разговаривали об этом. Нет, конечно. Ну, знаешь, что я тебе скажу? Что я был период, когда еще была одинокая,
и у меня мой молодой человек, так сказать, увлекался торговлей, вот, и я понимаю, что вот там все классно в настроении, а потом на следующий день я его просто не могу узнать, потому что, типа, говорит, я за ночь слил $10 000. Вот. И там, грубо говоря, он чуть ли, ты такой смотришь на человека, а он такой, как будто все волосы на себе просто выдрал. Ну, он очень такой нервный, взвинченный. И для меня даже проблема не в проигрышах, не в крипте, а в том, могу ли я выдерживать вот это его состояние. И то азарт, то какие-то. Это правда нужно обладать огромной внутренней выдержкой, наверное, чтобы не заражаться, скажем. Когда он приходит, и он просто такой взвинченный, он нервный. Смотри, ну я это для примера привел, просто ближайшее, что вспомнилось. Но может быть миллион других ситуаций, в которых муж знает, например, что он делает, знает, как делать, знает, что он хочет, а жена говорит, слушай, ты не, все равно ты, ну, никакой, да? Вот смотри, вот этот вот, как я говорю, вот крипто, например, занимается, вот этот вот это, а ты нет. Ну, например, да, что ему делать? Он старается изо всех сил. Не все родились с ложкой золотой во рту. Папа дал машину, дал бизнес, все остальное, еще что-то. Или там ему досталось там дом там подарили, или ну, что-нибудь такое. Не все. Представим, что обычный мужчина, который отслужил в армии, у него нет ничего своего, вышел из родительского дома, начал работу где-то водителем, где-то там сварщиком, где-то пошел менеджеры какие-то, где-то начал уже должность на работе стал занимать с возрастом, да, повышения какие-то, вот ему 30, вот ему 35 лет, например, он уже не мальчик, он уже, хотя, как по мне, 35 еще мальчик, но условно, да, взрослее, а он не успел ничего, да, то есть не успел, ну, не перевернулся бела с пряниками у его ворот с деньгами, да, и что, вот, что ему делать? Вот что ему делать? То есть жена говорит да. И вот эта форма абьюза, как бы через пример сравнения, как мужчине бороться с этой формой абьюза? Как? Это может быть не только вот деньги касаться, вообще я имею в виду. Практически здесь как он может на это повлиять? Да, никак. Здесь же ты на другого человека пытаешься повлиять, а это должна быть его инициатива. Конечно, ты можешь сказать, что там не всем же быть криптовалютчиком, я это не выбираю, у меня нету к этому склонности, не лежит к этому душа, я не хочу этим заниматься. Я гораздо с большим удовольствием вот просто там, не знаю, делаю балалайки и продаю их на продажу, к примеру, да, и это дело, которое я люблю. Возможно, оно там не приносит столько денег, но мне это нравится. И тогда я должна просто как с уважением относиться к твоему выбору и поддерживать тебя. Как бы это и ни было сложно где-то в Ну, а моменте если верить. нет этого уважения, да, то есть вот мужчина пытается что-то сказать, его нет. Вот, ну как? Вот конкретная проблема, да, что вот в чужом саду, условно, Да. мужчина лучше траву покрасил, да, и Ну, все. Вот, ну это же реально проблема. Потому что мы видим достигаторов таких в социальных сетях где-то, да, или выйдем на улицу, едет машина, которая стоит, как этот весь дом со всеми квартирами, например. И, конечно, где-то самооценка мужчины, она подхрамывает, потому что ты понимаешь и сам, что ты не справился. Ты старался там вон из кожи лез, но ты не вытащил пока что. Да, планируешь что-то сделать, но ты пока не вытащил. И жена постоянно на мозг капает. Ты никто. Вот смотри, вот сосед твой крутой, а ты такой. нет, смотри, это получается, что она задает вопрос ему, да, типа якобы, почему ты не Ну, например, криптомиллионер? да, на этом примере, да. Хотя бы можно спросить у нее, с какой целью ты это спрашиваешь. Либо когда ты мне вот это говоришь, что ты хочешь, чтобы я чтобы что. Да, и вот хотя бы таким образом вернуть человека в этот, скажем, в осознанность. И если я понимаю, что я где-то там на эмоциях, и что-то спрашиваю такое, то, что тебе неприятно, ты спрашиваешь, вот ты можешь мне это вернуть и сказать, с какой целью ты у меня это спрашиваешь. Потому что если ты Интересно. хотела меня мотивировать, я сейчас не мотивируюсь. Мне неприятно это слышать, и неприятно, что ты меня с кем-то сравниваешь. Ты
действительно у меня спрашиваешь, почему, тебе действительно интересно, почему я не там, пусть там, какая-нибудь еще, почему я не супер успешный айтишник, там, либо вообще тебе интересно, почему я не айтишник, или ты просто хочешь меня уколоть? Потому что если сесть и серьезно у нас будет разговор, почему я не айтишник, можно раскидать, потому что у меня образование такое, у меня вот, ну, объяснить, да. Но, как Хорошо. правило же, человек не хочет получить этот ответ на вопрос, а хочет тебя как-то уколоть. Ты же можешь, потому что если бы ты был таким токсиком, ты сказал бы мне, а почему ты не стала там переводчиком в посольстве каком-нибудь, либо еще какую-то крутую должность? Вот. Почему ты не выучила английский до сих пор? Весь мир уже, все говорят на английском, а твой английский просто ужасного уровня. Либо там, а ты уже столько собираешься в тренажерный зал ходить, что-то я не вижу, что ты фитоняшка, да, к примеру. И там, а почему ты, да? Но это не конструктивно, это только усугубляет конфликт. Вот, но хотя бы я понимаю, что каждый раз, когда я человеку хочу бросить такую предъяву, я должна понимать, что мне самой можно штук 10 таких кинуть, просто даже не задумываясь, сразу, сходу. Вот. И когда я это понимаю, что у меня тоже есть неудачи, у меня тоже есть проблемы, я тоже не во всем хороша, я тоже не всего добилась, чего хотела. А тогда почему я к нему предъявляю эти требования, а к себе нет? Либо тогда почему я к себе снисходительна, а к нему нет? Почему он не достоин такого же снисхождения, как я к себе отношусь? Вот мы плавно перешли, да, к обратной стороне, со стороны женщины. Вот она поняла, что в целом есть сложности в отношениях, и она искренне не понимает, почему вот он не делает то, как делает сосед, условно, там еще кто-то, да. Она искренне в этом, и получается, что можно ведь понять, либо она хочет с ним просто поругаться, и вопрос риторический, либо действительно узнать. Но, скорее всего, это первое, потому что действительно она и так знает его всего, да. А особенно, если они не первый год уже женаты, конечно же, она знает, Да. и кем он где и как учился, условия на работе, условия продвижения в карьерной лестнице и прочее, прочее. Да. То есть, и она понимает, что не факт, что с той колеи вообще возможно выскочить, в которой он, но она ему предъявляет. А что ты такой женщине посоветуешь? Это, знаешь, типа, ты как раз сказал про клингтонский язык, да, Ага. какой-то, который учили. А здесь можно такой, переведи, пожалуйста, на экологичный, да, типа. И если перевести и сказать это на экологичном, то сесть, и, знаешь, я очень переживаю за наше будущее. У меня тревога за будущее. И мне сейчас не очень хорошо. И поэтому там, как я прошу тебя, чтобы ты меня успокоил. То есть я нуждаюсь в каком-то таком, ну, чтобы ты помог мне справиться с моим состоянием. Мне тревожно, там, нам за то платить, за это платить, нужны деньги, я переживаю, я вижу тех, у кого есть деньги, и не понимаю, почему у нас нету денег. И я начинаю злиться на тебя, почему ты же, вообще, кто у нас виноват, так, кто у нас виноват, нету денег, кто виноват? Ты виноват, ты же мужчина, ты же должен был обеспечить. И мы все умрем с голода из-за тебя. Все, пошли страшные картинки. И поэтому я говорю тебе, вот почему Федя уже вторую машину купил себе, а ты все еще на велике катаешься, к примеру, тогда. Это как не экологично, а экологично было, что я переживаю за наше будущее. Я не чувствую вот это, что мы в безопасности, мне это важно там. Просто об- обнадежь меня как-то, вот скажи, что вот все под контролем, что все хорошо, мы не умрем с голода, мы не будем жить под мостом, все будет хорошо. Вот. И просто хотя бы такая поддержка в моменте, что доверяй мне, я справлюсь. Мы решим этот вопрос, ничего страшного не случится, мы не будем голодать, мы там не умрем, все будет хорошо. Я уже справлялся, вот у нас были такие моменты. Помнишь, я тогда справился? Помнишь, ты переживал, я этот вопрос решил? Помнишь, вот.
То есть какой-то прекрасный еще, если ты вспомнишь какой-то опыт, уже когда, помнишь, ты переживала там, мы билеты куда-то там, я позвонил, договорился, решил вопрос, нам вернули, например, билеты. Видишь, что как бы ты можешь на меня положиться, ты можешь на меня рассчитывать. И в этой ситуации тоже можешь. И типа что, успокойся, все хорошо, справлялись тогда, справимся и сейчас точно так же. И все, и просто станет намного спокойнее. Любимая, если бы хоть бы частичку твоей зрелости, твоей мудрости некоторым женщинам. Ну, это, знаешь, мужчинам трудно говорить. Трудно говорить о своих чувствах, трудно говорить о своих эмоциях. Особенно, когда он тоже переживает, и ему тоже страшно, ему тяжело успокоить свою любимую, дорогую женщину. Вот, ну поэтому, ну когда я его поддерживаю, он меня может поддержать, что всегда взаимно. И когда я могу сказать, что там, дорогой, я вот переживаю, что ты скажешь там, например, у нас как бывает такая, я подхожу, Виталик, сколько у нас денег? И если бы ты сказал, не скажу, я, наверное, 3 рубля, и мы умрем. Вот. Но ты вот, пожалуйста, вот смотри, вот это, вот этим мы закрываем, это мы закрываем, и я хорошо. Даже если я понимаю там, а вот тут вот немножко узковато, узкое, но для меня, я хотя бы знаю об этом. Мне уже снижается тревожность, что, а вот здесь, смотри, нужно будет чуть-чуть поясочек подзатянуть. Я такая, хорошо, я просто себя настраиваюсь на то, что вот тут мы затянем поясочек. Ну, и мне спокойно. Я готова уже к этому. Ведь страшно, что я к чему-то буду не готова. Там либо ты такой, а погнали в усадьбу, а вдруг потом мы будем без хлеба сидеть. И я такая, нет, покажи мне точно, что у нас останутся еще деньги. Вспоминаешь Турцию? Да. И там тоже бывали проблемы. Знаешь, мы отдельно потом видео выпустим, наверное, про Грузию, про Турцию, как мы туда ездили на своем авто. Шикарная поездка была с вставками видео, прям с комментариями. Я про это хотела сказать, что было бы круто, если бы мы туда сделали видео вставочки, как это было. Слушай, сделаем. Я нарезку соберу видосов, да, потом мы с тобой сядем, ну, озвучим, видео сделаем дополнительно и так далее, да. Хорошо, ну, слушай, мне кажется, что для тех, если вы думаете, что всему конец, и не знаете ни как спросить, ни как ответить, напишите в комментариях просто свой вопрос, или можете перейти в шапке вверху ссылка в Инстаграм, лично написать мне или Настеньке, обсудить какой-то вопрос, мы будем рады помочь. Но мне кажется, что вот или написать, в чем мы не правы. Мы открыты. В чем мы не правы, да. Все, всем вкусного чая. Пока-пока, до встречи.